Infiniti QX70 2016 года выпуска. Смотрим. Воздушный фильтр нормального человека. Воздушный фильтр курильщика. Сейчас я его достану и покажу. Вот такое состояние. Его беднягу аж всосало. Не знаю, когда последний раз производилась замена воздушного фильтра, но это явно ненормальное состояние. Бедолага. Ладно, сейчас выдаем отсюда остатки пыли и грязи аккуратненько, чтобы не попало в воздушный тракт. Желательно вообще снять корпус воздушного фильтра и продуть его, и установить новый фильтр на место. Еще один момент. Слушай, идут посторонние звуки при работе двигателя. Приводной ремень весь рыжий, подогрение на помпу. Также присутствует вибрация по кузову. Ладно, сейчас будем разбираться. Снял приводной ремень на Infiniti, смотрим. Все вот в такой ржавчине, все ролики. Повсюду все ржавое. Смотрим. Ржавчина прет отсюда. Смотрим на демпферный шкив коленчатого вала. Он в таком состоянии. Шкив вот в таком состоянии. Смотрим. Он стучит. Он люфтит. Соответственно, от него исходят посторонние звуки. И раскидывает по всем сторонам ржавчину. Поэтому желательно обдуть компрессор кондиционера, промыть его, заменить демпферный шкив коленчатого вала, который стоит порядка 10 тысяч рублей, мы уже посмотрели в программе. Также здесь стоит кронштейн, на нем два ролика. Этот ролик меняется без проблем, а вот этот ролик, он люфтит, стучит и гудит. Я думаю, слышно. Ну так вот, его тоже желательно заменить. Но вся проблема заключается в том, что вот этот ролик меняется вместе с кронштейном, и отдельно подшипник с него не выпрессовывается. И стоит он порядка 15 тысяч рублей, насколько я понял. Именно поэтому я не думаю, что согласятся его менять. Но шкив в этой ситуации нужно заменить 100%. Также попросили посмотреть, почему идет вибрация при сбросе оборотов на двигателе. Повышаешь обороты, скидываешь газ, начинает идти вибрация по кузову, довольно-таки ощутимая. Стали разбираться и обнаружили то, что вот эту подушку двигателя, левую, нужно менять, она гидравлическая. Стоит немножко приподнять двигатель, вибрация проходит. Но подушки меняются в паре, именно поэтому нужно заменить левую подушку и желательно заменить правую подушку. Вибрация должна пройти. В общем, сейчас что делаем? Согласовываем все это с владельцем. И, скорее всего, будем ремонтировать, менять демпферный шкив коленчатого вала. По этому ролику еще определимся. Здесь продувать, промывать. Все ролики тоже нужно прочищать, смотреть внимательно. И желательно поставить новый приводной ремень. Opel Astra 2008 года выпуска, универсал. Пригнали для проведения ТО. Подняли автомобиль, сняли защиту ДВС и обратили внимание, что за катализатором лежит кое-что странное. А именно кусок ветоши, причем довольно-таки сильно оплавленный. Такое ощущение, что он даже горел. На самом деле очень странно то, что владельца не беспокоили посторонние запахи, потому что пахнуть должно было очень сильно, при том условии, что постоянно включена печка, так как на улице уже холодное время года. На самом деле эта халатность и оставленная тряпка могла перерасти в большие проблемы, а именно возгорание автомобиля. Тем более, что двигатель довольно-таки сильно замаслен. Это проблема этих двигателей. Подтекающие прокладки теплообменника. В запущенных случаях масло начинает мешаться с охлаждающей жидкостью, и ни к чему хорошему это не приведет. Демонтировал поддон КПП, так как на коробке не предусмотрено сливное отверстие. Счистил остатки старой прокладки, далее нужно будет все тщательно промыть. Здесь мы видим заливное, оно же контрольное отверстие. Обратите внимание, на каком уровне находится уровень масла в коробке.
При таком уровне подшипники дифференциала хорошо смазываются. А вот первичному и вторичному валам уже не так сладко живется. Про шестерню и пятую передачи, которые расположены под этой крышкой, я вообще молчу. Поэтому на трансмиссионном масле для этой коробки лучше не экономить, заливать его по уровню, а может быть даже немножко больше. В данную коробку заливается порядка 1,6-2 литров трансмиссионного масла с соответствующими допусками. Давайте посмотрим, какое масло нам подходит. Зайду на e-каталог. Заходим во вкладку «Авто», выбираем все разделы, выбираем трансмиссионные масла. В таблице справа приведены параметры, и среди них выбираем те, которые интересуют нас. После того, как ввели интересующие нас параметры, нажимаем «Искать». Далее из предложенных вариантов выбираем, к примеру, это масло и заходим на страницу товара. Здесь можно посмотреть характеристики масла, а во вкладке «Где купить» найти самый выгодный вариант. Если и ты ищешь себе важные расходники для авто, то заходи на e-каталог и выбери лучшее. S320 2002 года выпуска. Замена свечей. На этом автомобиле двигатель 6-цилиндровый, V-образный. На каждый цилиндр идет по 2 свечи, соответственно 12 свечей. Так вот, ребята, обращение к вам. Если вы меняете свечи, то, пожалуйста, смажьте их, потому что существует множество смазок. Вот одна из них. Я не буду рекламировать, не буду показывать. На медной основе. Ладно, вот она. Конкретно для свечей. Потому что получается следующее. Вот здесь скапливается ржавчина. И свечку оттуда, из головки, очень проблематично открутить. На первом, втором и одну свечку третьего цилиндра я кое-как открутил на свой страх и риск. С этой стороны 4, 5, 6 цилиндр свечи пошли хорошо. С этими, конечно, пришлось повозиться. Поэтому при возможности смазывайте. Для полноты картины покажу, как располагаются и где установлены свечи. Представляете, если сломается одна из них, какой фронт работы будет впереди? Также помимо свечей зажигания была заменена катушка 4 цилиндра. Обратите внимание на пробег старичка. Ну, понятное дело. Чек горит. СРС. Пробег 723 708 километров. Больше полумиллиона. Работает. По двигателю вопросов нет. Особых масляных подтеканий нигде не замечается. Единственный момент, такое ощущение, что шумит подшипник генератора. Но это все ремонтируется и перебирается. Также заменил 2 рычага. Левый верхний была разбита шаровая опора. И нижний правый. Такой довольно-таки интересный рычаг. Вот эта шаровая была разбита. Здесь стоит вот такой вот внутренний болт с гранями под 6, с конусным кончиком, за счет которого держится палец шаровой опоры в стойке. Вот видна разбитая шаровая. Конус заходит сюда, и шаровая таким образом держится внутри. Отверстие втулки сайлентблока овальное, и внутри есть риски. С помощью болта регулируется развал. Далее будет производиться замена поддона АКПП, потому что старый заржавел, сгнил, подтекает, и подшипник правого заднего колеса. Вот так выглядит поддон АКПП. Возраст и реагенты неблагоприятным образом повлияли на его состояние. Он потек. Присмотрелся и увидел в задней части автомобиля что-то красное. Кто-то очень усиленно хочет выйти на улицу, а именно аккумулятор. Но это не дело, согласитесь. Нужно все это дело варить, чтобы аккумулятор не вышел погулять. На самом деле такое не каждый день увидишь, когда аккумулятор под своим весом продавливает заднюю часть днища и пытается выйти. А вот, собственно, запчасти, которые были заменены. Ford Transit 2016 года выпуска. И сказ о том, откуда порой возникают довольно-таки серьезные проблемы. Смотрим. На жабо лежит снег, который в свою очередь начинает таять, образуется вода,
после чего эта вода начинает стекать вниз в подкапотное пространство, смотрим вниз и наблюдаем. Что же там такое? А это блок управления двигателем. На него попадает вода, соответственно, далее начнут окисляться разъемы со всеми вытекающими. Давайте посмотрим на ситуацию сверху. Здесь стоит вода. Тут мы видим саморез, шляпка которого, естественно, неплотно прилегает к жабо. И здесь второй. Соответственно, через эти шляпки вода начинает стекать вниз. Представим ситуацию. На улице идет сильный дождь. Жабо переполняется, и вода начинает стекать через это отверстие в вала поводка дворников. Ну и, соответственно, попадает туда же, в подкапотное пространство, на блок управления. Такой аппарат приехал. Марч. Не помню, 12-й кузов, что ли он называется. Пороги. У обычной машины здесь идет, как она, отбордовка, шов. А здесь, получается, порог, ну, можно сказать, к днищу приварен. Вот, точки сразу идут. Еще интересная ерунда. Человек, видать, замерзает. Еще сильных морозов не было, но уже автоодеяло. Картон в бампере вставлен. Интересное авто. Ну и странности на этом не заканчиваются. Вот, думаю, сниму клемму, варить же надо. А аккумулятор закреплен вот так. То есть и под ним ни площадки, ничего нет. То есть выглядит это вот так. Просто по железу прыгает, вон там уже даже натерло. Как так можно? Ну надо что-то, ну хоть закрепить, какую-то резиночку подложить. Какая-то изолента. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я ничего не делал.